Хочется рассказать о королеве всей квартиры, это, конечно же, о нашей кухне. Фасады кухни выполнены не из МДФ, не из ЛДСП. Это уникальный инновационный материал Клифф, производство Италия. Он с ярко выраженной текстурой, матовой поверхностью, на ощупь как натуральный шпон. В кухне мы предусмотрели специальный пенал для лопаты. Да-да, именно лопаты, вы не ослышались. Потому что у нас терраса, а зимой на ней снег, и с ним нужно будет справляться.